попытка совершения террористического акта и диверсии в Днепропетровске была осуществлена по заказу гражданина Российской Федерации, находящегося на территории контролируемой Луганской Народной Республики, так называемой. Оружие, при помощи которого должен, должен был быть совершен этот террористический акт, также является российского происхождения и поставлено контрабандным способом из Российской Федерации. Таким образом, мы можем абсолютно уверенно утверждать, что попытка дестабилизации обстановки в Днепропетровске совершается в том числе по прямому указанию руководства Российской Федерации. И все доказательства этому имеются. Исполнителями этого преступления планировалось два боевика так называемой Луганской Народной Республики, которые прибыли на поезде Луганск-Одесса в Днепропетровск и провезли в обычной хозяйственной сумке 6 гранатометов, которые вы сейчас можете наблюдать перед собой. Почему транспортная милиция упустила этот момент, это будет являться предметом отдельного разбирательства. В настоящий момент мы ужесточаем требования контроля на железной дороге. Включаем все силовые подразделения, которые только возможны, для того, чтобы пресечь попытки проникновения на территорию Днепропетровска и области диверсантов из так называемых народных республик террористических организаций. План заключался в следующем. Эти два человека приехали, поселились в отеле. Потом они в качестве целей выбрали шесть объектов. Схема должна была быть следующая они должны были совершить три парных выстрела. Первый парный выстрел должен был быть произведен из гранатометов по седьмому этажу, где находится кабинет Геннадия Олеговича Корбана и Игоря Валерьевича Коломойского. Второй выстрел должен был проведен быть по кабинету, где находится Береза Юрий Николаевич, командир батальона Днепр. Далее они должны были переместиться, совершить еще один парный выстрел в промежутке 30-50 секунд по Мерехфа херсонскому мосту и по тоннельной балке. Третий выстрел должен быть произведен по трубопроводу и по центральному отделению приватбанка. Доказательства неопровержимы, поэтому я хотел бы еще раз сказать большое спасибо руководству личному составу ОСБУ Днепропетровской области, руководству личному составу УБОП УМВД Днепропетровской области. Все остальные материалы вы можете получить для ваших сюжетов, в том числе у пресс-службы УСБУ.